помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святий Посетитель, немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, жизни на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле, хлеб наш насущный дашь нам здесь, и остави нам долги наши, яко же и нас облег должником нашим, и веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Чистого по Ему образу поклоняемся.
святых святых Твоих. Аминь. Да возрадуется душа Твоя о Господе. Христос и во веки веков.
Единое сотворите, Господи, и Высокопреосвященнейший Владыко Бога Творения. Аминь. Помолитесь, Господи. Архиерейство Твое, как у меня Господь Бог, Отцарствие Твое, всегда видно, единство, и Божеки Бог. Аминь. Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличился есть и зеловое исповедание, и велелепу, то облекся иси, одеяся светом, я коризу и простирая небо, как кожу покрывая водами превыспрение своя, полагая облаки на восхождение свое, хозяй на криву ветреню творяй ангелы свои, духи и слуги свои, пламень огненный, основая землю на твердие я, не преклонится век века, бездна яко риза одеяния ея, на горах станут воды от запрещения твоего, побегнут от власа грома твоего убояться. Восходят горы и не сходят поля, место же основалось, и предел положилось, и его же не предут, ниже обратятся покрыть землю. Посылая источники в дебри, посреди гор пройдут воды, да появятся звери сильные, ждут анагри, в жажду свою над их птицы небесные приветают, а среди камней дадят глаз, напаяя горы от превыспренних своих, от плододел своих на
насытится земля, прозевая траву скотом, и злак на службу человеком, извести хлеб от земли, и вино веселит сердце человека, упасть лице елеем и хлеб, сердце человека укрепить, насытится древа польская, кедри ливанские, же если насадил, то по птице во гнездятся, и ради его жилища предводительствует имя. Горы высокие, еленем, камень, прибежище с зайцем, сотворил из луну во времена солнца познать запад свой. Положилась тьму и быть ночь, ниже против все звери, дубравни, с ким не рыгаешь, и расхитите им таскать от Бога пищу себе. Высия солнце и собравшись, и в ложек своих лягут, и сытит человек на дело свои, на делание свое до вечера. Яко возвеличившись дела Твоя, Господи, вся премудростью сотворилась, и исполнись земля, хвали Твоя. И море великое, и пространное, там и гади, и жене с числа, животное малое с великими, там и корабли приплавают, змей сей Боже создалось, и гратись ему, взяк тебе чаю, дать и пищу им во благо время, давшую тебе им соберут, отвешу тебе руку, всяческое исполнится благости, отвращу же тебе лице возметутся, отымешат духа, ты исчезнет, и в песть свою возвратятся, послушу духа твоего и созиждутся, и обновишь лице земли, будет слава Господня во веки, возвеселится Господь о деле своих, презирая на землю твою трястись, и прикасаясь к горам, удивятся. Воспою Господи в житии моем, пою Богу моему, донде же есть, да усладится им беседа моя, аз же возвеселюсь, о Господи, да исчезнут грешницы от земли беззаконницей, яко же не быть им, благослови душе моя Господа, солнце пасть на запад свой, положилось тьму и быть ночь, яко возвеличившись дела Твоя, Господи, вся премудростью сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Остаешь ты в мире и спасение душ наших. Господу помолимся. Господи, помилуй. Помилуй всего мира, благословение святых Божьих церквей и соединений всех. Господу помолимся. Господи, помилуй. Святен храм и северный с верою благоговением и страхом Божиим, ходящий вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Подними от Господине и Отце нашим, святейшим патриархе Кирилле, и Господине нашим, высокопреосвященнейшим митрополите Германе, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве всем причте и людям, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Богу, храни место не нашей России и спасение ее, о народе, властях и воинстве ее, Господу помолимся. Господи, святей обители сей, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О, растворение воздухов, о изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся. Недугающих, страждущих, приемных, и о
день Ия установления Господом нашим Иисусом Христом, потому что Он никому не своих страданий, четверг по нашему счету, дней недели теперь, собрался со своими учениками, предложил им эту радость необыкновенную, благодатную, в которой под видом хлеба Он преподал им истинное свое тело, а под видом вина честную свою кровь. Так все мы, после этого причащаясь, становимся родными своими по телу и крови самому Господу Иисусу Христу. И как Его родные, наследники вечных благ Царства Небесного. Но только нам надо смотреть, чтобы мы и по делам своей жизни были достойны этого призвания. Потому что дела наши бывают злыми, богомерзкими, гнусными. Каждый знает о своих грехах. Вот, и может это подтвердить о себе и сказать, но сейчас этого не требуется. Вы исповедались, получили прощение грехов от Господа Иисуса Христа, причастились святых Христовых тайн, теперь радуйтесь, потому что жизнь ваша на этом не кончается, продолжение ее будет в вечности Христовой. Аминь. Пусть Господь вас и Господь.
Господь с вами, мир вам. Like this, you know, because you